Рада приветствовать всех! Что такое GCI? GCI это сообщество молодых лидеров и предпринимателей в возрасте от 18 до 40 лет, которые верят, что для того, чтобы создать какие-то позитивные изменения, стоит начать с себя, и стоит начать с того, чтобы предоставлять возможности другим людям менять мир лучше. Это более чем 5000 локальных представительств и 117 организаций. Вот приблизительно такая география наших представительств по странам. Если бы выносить все локальные представительства, было бы, наверное, очень много и много лет. тех, кто только ищет себя, так и уже состоявшиеся предприниматели и бизнесмены, строящие свой далеко, часто достаточно не первый бизнес или управляющие достаточно высокого уровня крупных компаний. Мы международная сеть и 117 стран мира, это не просто точки на карте, это реальные люди, которые каждый год делают реальные проекты не только социальные, честно полезные, но и бесплатно. для телесоциальных проектов, что, кстати говоря, в том числе хорошо работает и для бизнеса. Об этом буду рассказывать в конце, в последнем нашем спиче. И возможность проходить тренинги и самому стать тренером, потому что GCI, кроме всего остального, обладает собственной тренинговой академией и международной сертификацией. Четыре основных направления деятельности. Индивидуальная, бизнес, международная, социальная. Возможности для членов GCI. свою проституцию. Во всех остальных видах и вариантах того, как вы можете найти себя, мы можем вам помочь. И это, конечно же, возможность расширить свои бизнес-контакты, находить новых друзей, иногда достаточно подобных, подобных и гиперактивных, для того, чтобы согласиться сделать с вами какой-то совершенно фантастический проект, и чтобы этот проект на самом деле был реализован. Ну и веселиться, и, конечно, учиться на собственных и чужих ошибках. Бизнес-возможности. Это, конечно же, разного рода обучение, тренинги по управлению бизнесом. Это торговые миссии и трейд-шоу. Практически в каждом мероприятии, которое проводится за пределами э, Национальной палаты, есть возможность... проекта мы делаем, Это бизнес контакты на всех уровнях. На самом деле мы состоим по большей части из малого и среднего бизнеса, при этом достаточно плотно работаем с крупным бизнесом, при этом достаточно плотно коммуницируем с торговыми представителями других стран в Украине и украинскими в других странах. Ну, и так далее. Мы работаем над тем, и это мероприятие является как раз хорошим примером развития вообще возможностей бизнеса в Украине. Э, немножко о проектах. Э, истории неуспеха ⁇ наш э, авторский формат, когда представитель э, бизнеса, собственник чаще всего, и кто-то рассказывает о том, о том, в каком моменте введения собственного бизнеса он с большим успехом провалился. И как вы вместе с вами, Мы попробуйте перезнакомиться, потому что, думаю, мало кто здесь знает остальных участников. И бизнес Social Selfie – это фидбэк-платформа, точка встречи социально ответственного бизнеса, общественных организаций как с хорошими примерами социального маркетинга и использования социальных инициатив для развития бизнеса. GCI в каждом городе – это сообщество предпринимателей, которые не просто строят свой бизнес и зарабатывают деньги, а поддерживают друг друга, коммуницируют. Это возможность в других городах найти потенциальных партнеров, которым можно доверять. Это проекты, бизнес-проекты других стран. И, конечно же, возможность поиска наблюдения партнеров и инвесторов. Индивидуальные возможности. Тренинговая академия GCI, то, о чем я уже говорила, это международная сертификация, подтверждение вашего статуса как тренера за границей. Это возможность ездить в другие национальные локальные палаты, проводить свои тренинги. Это все навыки, которые так или иначе нужны нам в жизни. Это возможность создавать команды под проекты и тренироваться в этом не на примере реального своего бизнеса, который как-то немножко страшно все-таки потерять, а на примере проектов в рамках организации. Это, конечно же, творчество. Отдельный блок занимает творчество, многие члены организации за счет наличия палаты для себя и звезды проводят. Сложно переоценить. Тренировка и ведение дебатов, развитие раторских навыков, умение отставить свое мнение, это все о дебатах GCI. Этот пример, этот пример хорош тем, что он общепринят для всех национальных палат GCI, и на каждом международном мероприятии вы можете выставить свою команду и принять участие в дебатах. Индивидуальные тренинги членов GCI, это авторские разработки. Каждый в организацию и хочет развиваться в этом направлении, может подготовить собственное тренинг и читать права организации. И, конечно же, выступления на молодежных форумах. У нас есть очень активная палата GCIU. Это ребята 18-25 лет. По большей части это студенты и молодые специалисты, которые минимум 4 раза в год организовывают очень крупные форумы. Покрупнее это, в чем я рассказываю. Общественно-социальные возможности – это управление проектами, участие в общественных мероприятиях и все, что касается вообще профессионального причинения добра. В каждом из вас, я думаю, есть та или иная инициатива, которую хотелось бы реализовать на базе общественной организации сделать это на порядок проще. На базе организации с хорошей репутацией и опытом управления проектами. с представителями компании, возможность наладить сотрудничество с интересующими вас людьми именно на базе социального проекта. Это популяризация идеи личной социальной ответственности, потому что для каждого из нас вся наша деятельность начинается с того, что мы признаем не только то, что